Всем привет, с вами канал Все для огорода. Здравствуйте, дорогие подписчицы и подписчики, гости моего канала. Чистил ухо. Ну, как обычно, здесь вот такие палочки продаются, тампонные, то есть, чтобы уши прочищать. А также, я помню, раньше, когда этих палочек не было, просто берете спичку, ватки, накрутил в ушах это, почистил и все. И иногда, вот это, когда чистим, забивается эта пробка, и человек перестает слышать. Как же быть? Как пробку серную удалить из ушного прохода? Вот. Но бывают такие случаи, особенно у пожилых людей, они, то есть, давно ничем не слушают, потом у них они бац говорят: ой, я что-то плохо слышу я. Вот, это тоже говорит о том, что серная пробка у вас забила этот ушной проход. То есть там такая дырочка маленькая. Вот, да, перед барабанкой перепонной. Она забивается серной пробкой. Перестаете слышать. Как восстановить слух? Значит, здесь два препарата. Перекись водорода и борная кислота. Вот. Вот здесь в аптеке продается борная кислота. Она, правда, действует медленно. То есть она эту пробку будет растворять в течение, скажем, 5 дней. Но зато года 3 серной пробки у вас не будет. Как же надо действовать? Здесь надо вот в пакетике 10 грамм. Надо растворить этой борной кислоты примерно 1-2 грамма. В небольшом количестве воды. Воды вообще чуть-чуть надо, чтобы именно получилась такая эмульсия. Вот. Даже бывает порой, она в холодной воде плохо растворяется. Я просто на палец беру, ну, как бы в баночку с борной кислотой пальцем и в ухо, потом пальцем в ухо, ну, несколько раз. Или можно взять этот обычный старый какой-то шприц, немного засосать этой жидкости и в ухо налить в ухо туда. Вот. Значит, надо лечь на бок, и который ухо вас не слышит, залить туда борной кислоты. Подождать где-то минут 10. И потом она сама выльется. Так делать надо 5 дней. То есть растворяя постоянно, периодически растворяя 1-2 грамма в небольшом количестве воды, там прям чуть-чуть надо налить воды. Вот. И на 5-й день пробка полностью растворится. Зато лет 5 точно у вас этой пробки никогда не будет. Это борной кислотой. Существует другой метод. Это у нас перекись водорода. Вот, в аптеке продается, стоит недорого. Вот. Ей тоже можно прочищать уши, то есть, которая пробка забивается, прочищать уши. Но она работает не сразу. То есть, если вы заливаете в ухо, то есть, также ложитесь на какой-то бок, наливается это в то ухо, которое не слышит, забито пробкой, наливается, и вот идет там шипение. Шипит, потому что надо ждать, когда шипение прекратится, и потом из этого уха вылить. Заливать надо 3-4 раза, бывает и 5 раз заливать. С первого раза перекись водорода серную пробку не растворит. Вот. И, как правило, если вот у меня бывает, уши как бы не слышат, ну, бывает так, серная пробка забивается. Вот. Заливаю несколько раз. Бывает даже до 5 раз наливаю. То есть, первый раз налью, вроде пошипит, а бывает даже даже не шипит. То есть, она еще не полностью растворилась, и вот эта перекись водорода не дошла до барабанной перепонки. Вот. Постоянно надо смотреть, какого года выпуска. Бывает так, что перекись водорода, она как бы плохо чистит из-за того, что выпущена срок реализации ее прошел, и уже она как бы плохо чистит. То есть надо смотреть гарантию, до какого года она. Вот, старая, естественно, если 5-летняя перекись водорода, она действовать не будет, а вот если вы недавно купили, то она будет хорошо растворять пробки в ушах серные.
Но я говорю, не сразу. Один раз залили, пошипело, постарайтесь ее вылить. Ну, там головой помотайте, там, помните, как это обычно, когда в воду ныряешь, потом выныриваешь и рукой так хлопаешь по уху, и головой так трясешь, чтобы вода вылилась из ушей. Вот. Так же и здесь тоже. Налили, пошипело, вылили. Потом опять налили, пошипело, вылили. Так вот, ну, примерно от 3 до 5 раз. На 5-й раз уже полностью это слух восстановится. Останется часть там этой перекиси. Вот, ну, примерно там за 3 дня она испарится, и вы слышать будете хорошо. Понятно, да? То есть с первого раза у вас не получится, но раза 3, надо 4, может 5 наливать перекись постоянно. Пошипело, дождаться, чтобы шипение прекратилось полностью, потом вылить ее, что там из уха у вас, потом еще раз залить, потом опять, вот так вот. Ну, это долго, где-то минут, наверное, 15 вам надо это все заниматься с одним ухом. Вот. И это только тогда она растворит и обеззаразит ушной проход. Это атомарный кислород. Вот. И слух восстановится. Вот также можно борную кислоту растворять в воде и также заливать в ухо. Ну, там заливается просто один раз залил, она пошипела, то есть она шипеть не будет, борная кислота, просто залили, подержали, она вылилась. Ну, на 5, то есть второй день вылилась, сразу не прочищается. А вот перекись кислорода сразу прочищает. Единственное, что надо где-то минут 15, раз 5 заливать, вылить. Вот это сразу действует. Но не на большой срок, не на долгий срок. Там, ну, может, на месяц, может быть, на 2, потом опять в ухо забивается. А борная кислота, она делается в течение 5 дней, но зато потом долго эта пробка уха не забивается. Вот как, по крайней мере, у меня, там, когда я сначала борно всегда это все дело, когда у уха, даже врачи советуют, когда человек уши простудит, ну, бывает, заболел, уши простудил, начинает там стрелять как бы ухо, поэтому там берут борную кислоту и капают, каждое утро капают несколько капель в ухо. Вот, и как бы борная кислота, как бы постепенно это воспаление уха, она лечит. Спасибо еще раз за просмотр. С вами канал «Все для огородов». Хотел поделиться, чем можно растворить серную пробку, если она забилась ушной проход, и вы не слышите, и у вас постоянный свист какой-то в голове. Если у вас свист в голове, это точно ваше ухо, это ушной проход забился, и будете там приглушенный звук будет такой, вот, слышать будет хуже, поэтому обязательно применяйте или борную кислоту, или перекись водорода. Вот, спасибо за просмотр, всем пока-пока, с вами канал «Все для огорода», подписывайтесь, жмите на колокольчик.